Так, здорово всем, ребята. Опять мы в гараже, приехали менять ремень ГРМ. Отщелкиваем, у нас пробег уже 60 километров с момента замены ремня ГРМ. Сейчас будем менять ремень ГРМ. Так, и у нас появился какое-то хрюканье ремня по звуку. Походу придется менять шкив коленчатого вала, который демпферный. Так. Сейчас пойду переодеваться и буду менять ремень ГРМ, шкив и еще кое-что вам сейчас покажу. И вот, собственно, звук мотора после замены ремня ГРМ. Тоже разница есть. Разница есть, да? А причины всему сейчас покажу, что было причиной постороннего звука. Ремешок ГРМ я поменял. Так. Но причиной постороннего звука был вот этот шкив. Так. Вот эти трещины шкива. Вот они. Он по кругу пошел трещинами. Из-за него был этот звук характерный. И это у нас Картека. Оригинальная Картека. Вот, со спиленными номерами. Прошел у меня этот шкив около 150 тысяч километров. Считаю, что это нормально. Ну, оригинальный шкив, что сказать. Оригинал. Вот. Поставил я тоже Картека, но... Так. Ну, Картека. Вроде как Картека. Все остальное. Вот номер его. Но там не было вот этих вот спилов. Вот этих спилов там не было. Вот этого и вот этого. И вот этой Германии не было написано. Так что не знаю, Картека там шкив или не Картека, но как бы имеем то, что имеем. И сейчас покажу вам еще ремень ГРМ. Так. Ремень ГРМ у нас вот в таком состоянии. Вот он. ГРМ. Уже как бы трещинки какие-то идут здесь. Так.
Вот в таком состоянии ремень ГРМ. А ролик и помпа в хорошем состоянии. Вот такие дела. Итого я отдал за ГРМ 8 там с чем-то тысяч, и за шкив Картека я отдал 14 тысяч с небольшим. Вот такие вот у нас цены, и вот такое у нас обслуживание. Помпа Дольц 3000, 3400. Ладно. Всем удачи. Спасибо, кто посмотрел. Пока.